да пляшет мой дон, баркас на синем причале. От пощечин ветров и от времени вспять я успею сказать ровно то, что мы не досказали. Но, наверное, прощай, все равно не успею сказать. Это хочется жить, раздувать свое пламя и форштевнем рассечь каждый пенный бурун. Это хочется жить, разругавшись напрасно с друзьями и цепляясь тоской за пустые соломинки струн. Собирая свое братство призрачных душ, отплывает пират и Карибского моря. Но я не из числа бунтарей и клетуш, я скорее ловец жемчугов и историй. Разобьет ли мой дом или вдруг на осеннем причале разорвется канат, и как щучья блесна летит мой баркас в те свои безоглядные дали, до объятия льдов и затертого слова весна. И меня провожать соберутся до встреч все пираты морей, что вообще есть на свете. Я успею сказать вдохновенную речь, но, наверное, прощай, не успею ответить. Ваше место, мадам, у камина, в окружении изысканных кошек. Улыбаетесь ласково мимо и глядите на мир из окошек. Ах, как я бы кружил вас в танце, ах, как я бы кружил вас по миру. Но ведь вы предпочтете романсы, не увидев во мне кумира. Когда я в окружении вакхана, мне не выморить взглядом пощады, если не прекращаю пьянок, будто шепчете больше не надо. Вы фетиш мой, мое вдохновение, из другого пожаловав века, поселяете в душу сомнение, а того ли я искал человека. Я решение принял в душе и женюсь на известной гимнастке. Она к живописи равнодушна и не верит ни в духов, ни в сказки. Ваше место, мадам, у камина, пусть займет фотография сборной. Я в сарай перевешу картину, хоть жена предлагает в уборной. Там прямо выдержка. Это море гоняет чаек, чайки прыгают и хохочут. Это волны полны отчаяния, камень точит, водицу точит. В этом мире все по соседству, и царевичу не до храма. Позабыть бы свое эстетство, научиться читать бы хаму. Это лес шелестит корнями, воет ветер, пустыня чешется, а мы гордые, а мы прежние, набиваем живот черешнями. Сирень тут цветет и кактусы,
от кактуса больше проку. И я сегодня иду бесстрашная, чтоб лечить Ишиас пророку. Он лежит и не мычит, и не телится, а над ним вся семейка пачками мне водится в стакан. Безделица одноразовый, чтобы не пачкала, а потом в раскаленном мареве замираю, и небо щурится, счастье, вот оно проще пареной выниться к морю любая улица. А в автобусе с яркой надписью едут принцы, веселье мнимое, только вякни, ну что не нравится, это я могу про любимого. Под халима труса и книжника, и пособника, и поэта говорить всевозможные гадости, проклиная его не за это. А приезжие, а залетные пусть подивятся, пусть помолятся, пусть потешатся и отправятся, чтобы после не успокоиться. А медиатор есть у кого-нибудь? Есть коготь, пойдет. Какой? А, коготь, ну я не знаю.